Сейчас зачастую все ищут смысл в видео, а это видео вообще без смысла. Просто вращение колеса мотоцикла «Москва» 50-го года, которому уже 75 лет. Сердцу не надо причин биться, а солнцу лить свет. Я хотел стать лучше, чем был сам, а не чем все. Я хотел придумать свой фильм, песню льда и огня, с героической главной ролью в исполнении меня. Наступала ночь и снова меня вытаскивала из дома на одной из шумных улиц, где фонари стоят. Я встретил тебя ночью напролёт, разбежала луна, нежно напоёт на нас, ночью напролёт, не могу без тебя, единственная, единственная. Мой город вел по тропинкам аллеям, походу злая тоска меня не одолела. Мне было легко, легче, чем в облаках мои мысли тела. Я видел тебя и губы твои, мне эти строки напели. Отрываюсь от земли, покрыла твои глаза, выше крышка лета книжку, дотла наши сердца. Я тобой заворожен, не устану повторять, от сердца до сердца, казалось бы, просто и снова опять. Ночью напролёт разбежала луна, нежно напоёт на нас, ночью напролёт не могу без тебя, единственная, единственная. Ночью напролёт разбежала луна, нежно напоёт на нас, ночью напролёт не могу без тебя, единственная, единственная. Ночью напролёт, Группа Pizza и Doze на Европе Плюс. Ночи напролет. Да, скоро разберемся с этой короткой рабочей неделей. Будем отдыхать дни и ночи напролет. Но пока вечер вторника распаковываем под лучшую музыку. Впереди классный трек от KDDK All On Up. И дождемся Weekends от Free Ridings через пару минут. Реклама. Встречайте лето со скидками в Бигам. 11 и 12 июня. Летние скидки до 30% на садовую технику, инструмент, климатическое оборудование, товары для водоснабжения и отопления. Бигам. Все для дома и сада. Грабцевское шоссе 59. Гиперлента. Лето с Фента. Смотри на мир четко. Приглашаем молодых людей от 18 до 45 с близорукостью, дальнозоркостью, астигматизмом на бесплатный прием ведущего лазерного хирурга Федеральной клиники МНТК имени Федорова. Узнай все о фемтолазерной коррекции зрения 20 июня. Подробности по телефону 505 774 и ВКонтакте МНТК Калуга. Имеются противопоказания. Необходима консультация специалиста. ЖК «Орбита» на правом берегу. Старт продаж во втором доме. Цены от 95 тысяч за квадратный метр. Беспроцентная рассрочка от застройщика. Подробности в офисе продаж. Кирова 39. Офис 410. Срок действия цены с 1 февраля по 30 мая 2025 года. Застройщик ООО СЗ «Комета 21». Проектная декларация на сайте наш.дом.р. Рассрочку предоставляет ООО СЗ «Комета 21». Первоначальный взнос 10% от стоимости квартиры. Остаток суммы выплачивается в течение года. Супер предложение на окна от ТЗСК или ХАУ. Звони 277 515. Поворачиваем время вспять. Коррекция и устранение морщин препаратом Диспорт со скидкой 15% в клинике красоты и здоровья «Золотое сечение».
телефону 57 86 24. Имеются противопоказания. Необходимо проконсультироваться со специалистом. Акция действительно с 1 по 30 июня 2025 года только по четвергам. За покупками в торговый комплекс 21 век. Пришла, примерила, купила. Здесь и сейчас. Торговый комплекс 21 век. Твой реальный шопинг. Скидки? Зачем? У нас красивый зеленый двор, где можно отдохнуть душой. Жилые кварталы острова. У нас нет скидок. У нас есть уже готовые дома с тем, что действительно важно. Звоните прямо сейчас 59 59 80. Калужский институт Московского гуманитарно-экономического университета объявляет набор на новый учебный год по направлениям подготовки высшего образования, реклама и связи с общественностью, дизайн, экономика, психология, менеджмент и юриспруденция. Сквер Мира, Гагарина 1. Телефон для справок 56 51 95. Верь в себя, иди вперед, стань сотрудником автомобильного завода АГР Холдинга и будь уверен в завтрашнем дне вместе с нами. Автомобильный завод АГР Холдинга – одно из самых динамично развивающихся предприятий в отрасли. Мы создали комфортные условия труда по новейшим стандартам. Мы приглашаем всех желающих на рабочие специальности. Работа у нас – это работа на современном оборудовании, достойная заработная плата и стабильность. По вопросам трудоустройства звони 48 42 77 47 47. ООО АГК, УГР 1244 5 42 69. Рекламная служба в Калуге. 58 88 88. Европа плюс. New city, but now inside my heart.
Ну вот и все. Специально досмотревших до конца, завтра выйдет вторая серия, будем вращать переднее колесо.